всем день добрый. Решетка ремонт и конвенция одним словом. Сверху под описанием видео есть и хэштег, и есть сразу же страничка наша в Фейсбуке. Итак, сегодня мы находимся в Hub School. Это в центре города, номер 28, прямо напротив башни, там где раньше была у нас гостиница. Хэштег Hub School, комфорт и знания. Наша задача сегодня сделать комфорт для детей. Вот эти вот все материалы, все смазки, заглушки вот эти вот, которые у нас сейчас вот такие вот, они будут у нас вот такие вот. Плюс, как обычно, мы будем использовать только профессиональные расходники. Ну, мы всегда предоставляем право выбора клиенту, если он спрашивает, какие есть варианты. Мы всегда ориентируем только на professional, на профессиональное все. Почему? Потому что если мы один раз сделали профессиональным, мы забыли это навсегда. Если мы сделали это непрофессиональным, как здесь было сделано до этого, то это рано или поздно придется переделать. Значит, будем менять ручки все практически. Все окна будут идти на регулировку, все подоконники, демонтаж и монтаж. Объясню почему. Потому что Юлия Александровна, она же директор школы и идейный вдохновитель, обратилась с вопросом: Саша, соком дует, ну просто трэш. Я говорю, ну окей, посмотрим. В общем, вот так вот, подойди ближе, выглядят подоконники сейчас. Раз. Аналогичная щель с другой стороны. Но самое интересное ожидает нас, когда мы снимем подоконник, и что же мы тут увидим. А видим мы тут следующее. То есть ничего мы тут не видим. Соответственно, с вот этого вот всего оно дует. Единственное, что здесь было на пене, это вот чуть-чуть для того, чтобы его приклеить. На самом деле проблему эту надо решать комплексно, то есть не только запенив со середины, да, также надо решать проблему с улицы. Но когда мы открываем улицу, мы видим тут вот такое вот все чудесное. Все зашитое, все обшитое. Вот у нас парк центральный, кстати. Видим все обшитое, соответственно, ну вот это вот все дело разбирать. Ну, мы можем, конечно, это все разобрать, но если я назову цифру, за которую мы возьмемся это делать, ну реально оно не надо. Ни клиентам, ни мне. Тут геморрой очень много. Итак, все подоконники, их будет 15. Демонтаж, пропенка, замена накладок, монтаж. 2 подоконника вон стоят, будут новые, потому что 2 подоконника просто убитые. Все ручки на замену. Сегодня будем пользоваться не просто профессиональным герметиком, щели у нас большие, поэтому будем пользоваться и профессиональным пистолетом, внутри которого стоит колбаса, чтобы все эти дырки красиво позакрывать. Как обычно, решетка, ремонт вікон Вінниця, или же на украинском языке, либо же на русском, решетка, ремонт окон Вінниця. Одним словом, в любом поисковике вы сможете всегда нас найти. В конце, для тех, кто поставит лайки, в конце вечерком я выложу пару фоточек, несколько видео до-после, чтобы было понятно, как это выглядело и как это станет выглядеть. Для тех, кто поставит лайк, они это увидят. Подписывайтесь сразу на нашу страничку в Фейсбуке, для того, чтобы не потеряться. На нашей страничке в Фейсбуке очень много всего и интересного. Ручки, кстати, вроде бы ручка, что там той ручки? На самом деле ручки разные, в разную цену, не просто так. Вот это ручки хоповские, хоп, это австрийская фирма. Они идут с эргономикой под пальцы, они идут с фиксаторами положений. В общем, ручки очень классные. Они вот эти вот ручки, которые, ну, реально, на ней уже люфт, на этой ручке. Соответственно, фурнитуру она до конца закрывать, ну, просто физически не может. Всем хорошего дня. Всем хороших выходных, вы отдыхаете, мы работаем для вас. Решетка, ремонт окон Вінниця. Пока-пока.